Доброе утро. Я снова сюда вернулся. Достали эти собаки другие. Они же не лают. Я вернулся, о господи. Никто, наверное, об этом не знал, но я вернулся. Буду выбираться отсюда. Я, по-твоему, тупой? Я не тупой. Так. Заперто с другой стороны. Я думаю, сейчас выломаю дверь. А как заперто? На досочку, что ли? Ладно. Молоточек. Сейчас разовью. Черт. Что это за шум? Это твоя котлетка. Упала. Изолента, пилка. Изоленту мы сюда вставляем. Нужно, правда, поскорее вернуться в клетку. Бежать. Помогите. Я прячусь. Все, пошел. Ну-ка. Так, погоди-ка. Что-то я тут чую. Да. Что-то здесь не так. Это правда. Вроде... Ну ладно. Этому показалось. Да нет, или... Наконец-то. Тебе кажется всегда. Тебе не казалось, это я. Пароль. Его день рождения. Ему как там 500 миллиардов лет. Его день рождения. Его или не его? Егор есть такое слово. О. Я назову его Егориком. Да, здорово. Буду представлять Егора. YouTube канал. Алло. Ха-ха. Алло. Рукоятка опять. Я сбегаю от него. Я знаю, где все. О, да. Я знаю, убегаю. Я убегаю, дарю. Я мужик. А мужик. Гвоздодер. Надо получать. Это кирпичная кладка. Я хотел ее разрушить. А она ж киркой, наверное, ломается. Вот я дебил, конечно. Календарь. Здесь надо поставить палку, установить. Кирка мне нужна. Нужна кирка. Кирка наша. Нужна кирка. Кирка. Это... Что-то я задумался, где она. Вот она. Отвертка. Супер найс. Бау. Часть кирки. Еще начать кирки. Опа. Ну все, побежали разрушать ту стенку. Ах ты! Я что сделал-то? Давался. Беги! Прыгай! Блин, мы проиграли. Да как так-то? Я же сказал, прыгай! Чего он не прыгает? Ну, дебил. Учить его надо с ним. Опять я здесь. Ненавижу. Бесит меня это что? Это там как-то вдохну, что-то мне плохо, что-то... О, башня. Башня. А что, если он попадет сам на ток? Я посмотрю, а он придет, а я буду стоять возле тока. Он ударится током, я его посажу в эту клетку и запру там его. И он будет там сидеть весь. Да, это так. Я гений. Так, пошуметь. Это электричество. Вот нету. Мало точек. А он здесь как раз. Разрушаем. Опа. Берем ключ. Включаем ток. Так, быстро бежим сюда. Так, ну-ка на каточку.
Ну запускай на клетку, давай. Так, надо еще чуть-чуть. Не проиграли. Да как так-то? Если вы не успеете вернуться в клетку, маньяк может вас поймать. Это я током шибанулся. Током ударился. Что это за песня была? Оглушил меня. Ведь в комнате ничего нету, кроме как веревочки. Ключ. Запрыгну с другой стороны. Я думаю, вот этой. Да, напишу клетку. Нужно поскорее вернуться в клетку. Да зачем? Голова у меня кружится, блин. Ты, главное, чтобы он не заметил. Тогда улетал из клетки. Да он не заметит. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Башка болит. У него всегда башка болит. Вечность, вечность, сижу в вечность, вечность, сижу в вечность. О, стоп, записочка. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я вырвался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я запишу эту записку, после чего пытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север, запад, восток, юг. Ну, понятно. 13-го... Не помню, короче, пошло что. 13 этого какого? Января 2012 года. А сейчас 2013. Год он был. Открываем это, берем изоленту, напильник, вставляем изоленту. Боже, как мне это все стало. Этот маньяк, блин. Бесит. Меня током, и все. Это меня никто не бил током, я сам бился током. А, пофигу. Дверь открыть. Здесь я сбегу. Ток. Лифт включить. Надо быстро отключать его. Отключить лифт. Да, включить. Панель управления. Я подписался на нашу проблему. И нашел реальную жизнь. Итак, тут рекордер биомобизм. Что это такое? Что это сделал? Кто это сделал? Что это такое? Что это сделал? Я? Кто я? Что же за штука? Что ты бобнешь там? Мелкий. Сам ты мелкий. Это, видимо, показалось. Конечно, показалось. Ты куча слов сразу. Каких-то непонятных говоришь, а потом, видимо, показалось. Видимо, показалось. Давай, нахмыхай. Я все равно включу лифт. Стоп, я забыл. Включить, попросить, сказать, где лифт, дядь? Нет. Включить лифт. Надо быстро возвращаться в клетку. Опа! Что-то я ударился. Мама. Башка-то моя. Я уже не успею вернуться в клетку. Все, придется драться. Богатырь и против дрища. Давай. А нет. Дядь, где лифт? Нигде. Там, где ты был. Зачем не сказал дядь? Это ж маньяк. Кому понравился? Ставьте лайки. Всем пока.